На буране. Ладно, что Ну да. На ролик. Замаскировался. Ой, бля! Хорошо. Бляха-муха! Олень. Лось, Лось. лось! Первый раз это, ну засняли. Хорошо. Слушай, чуть задние копыта. Ну нет, я ушел немножко на этот самый праздник. Задели, нет? И хорошо не Ребята, скорость, чуть-чуть бы копытами Ребята, если задними. бы мы бы